Привет, друзья! И вы смотрите нашу любимую рубрику, которую мы повторяем уже второй или третий раз. Это Амасессия с Ангел Боем. Будет много интересного, будет много инсайдов, поэтому погнали. Будет много интересного, Ангел -бо. Привет. <с> привет, привет. Ну, не знаю. <с> ну, ты же нас Посмотрим. Любишь... любишь. Я не знаю, почему так выходит, что все время Амасессии мы записываем с тобой. Возможно, ты реально любишь рассказывать какие-то подробности. Перед тем, как задавать вопросы нашей аудитории, хотела бы спросить тебя о том, как проходил Турнир Квеза кап который вот у нас был совсем недавно, буквально вчера, позавчера. Расскажи чуть-чуть эмоции своих по поводу каждого матча. Ну, у нас типа был трудный старт против Team Quest. Думаю, то, что мы по ходу турнира набрали очень жесткую форму. Не знаю, может, это как-то эгоистично прозвучит, но я не думаю, то, что мы там проиграли два матча, потому что мы слабее команды. По моему мнению, мы должны были выиграть этот турнир. Mm -hmm. Ну, где-то свою игру залили против того, того тех же Фут там же каждый сет был на каких-то моментах. В ход зоне там где-то не хватает 6%. В баунти там тычка не долетает. В ББ там я уже не помню. То ли кто-то ошибся, то ли что-то такое. Ну, короче, все катки очень близкие. Каждый сет можно было забирать на турнире. Но третье место тоже неплохо для нового роста. Какое поражение тебе показалось более обидным? Против СК или против Фуд? Против СК 100%. Но против Фуд, если честно, было типа понимание то, что мы выиграем эту игру, но 0-3. Ролл uh -huh. uh, спрашивает, топ-3 World Teams, то есть топ-3 лучшие команды в мире. Ну, я не знаю, в зависимости от Crazy Raccoon, по сути, это последняя надежда из Азии, но если сравнивать Reject с Crazy Raccoon, то у нас будет новый чемпион в этом году. И это будет либо европейская, либо одна команда. Топ-3, но ну, я бы мог профу сказать, там, Тотем, Трайп типа, недооценивать э, никого не хочется. Но ну, фаворитами, наверное, будут, как и всегда, стамина. По моему мнению, из это, потому что у них был феноменальный год. Айска очень жестко сейчас играют. Они выиграли турнир. Они очень жестко играют, я думаю, они топ-3. Вот тоже интересно, что э, вы проиграли СК довольно обидно, но зато вы довольно легко выиграли Z. -у. То есть, так сказать, э, какие, какие сейчас топ-3 команды очень сложно. Да, но просто за это они набирают форму именно перед чем. У нас будет буткемп совместный. Мы из это -а будем сидеть. Ну, на буткемпе, я думаю, то, что нормально потренируемся. Расскажи про совместный буткемп, как это и где планируется. В Германии в Штутгарте, они приезжают 12-го, мы приезжаем 14-го. Там у нас будут одновременно, на по моему, вылеты. Весь буткемп будем находиться вместе. Там, может, не знаю. Что-то придумаем, да, вместе. Прикольно, а как так получилось, как это совпало? Просто, там очень хорошее место для буткемпов, и нам обеим командам нужен буткемп. Хороший. Mm -hmm. Поэтому вот совпало так. Ух ты. Окей, э, так. Тут некоторые вопросы от э, ручка тимофей Трогал ли ты траву на этой неделе? Это мем. Ну в плане выходил ли ты погулять, пройтись? Эм, да. Я каждый день. Э, в любом случае гуляю, как привычка. с не время бегать начал. Там раз в два дня. Где ты сейчас находишься? Расскажи. Я в Болгарии. Болгарий, а как ты, как ты, во-первых, играешь оттуда? Расскажи, есть ли пинг или вам, наоборот, комфортно? И как ты вообще там оказался? Я сюда приехал сегодня утром. Мы вчера О. закончили турнир 22, угу. и вот три, три, часа у меня был автобус, я ехал, вот приехал буквально пару часов назад. Ну, ты заранее спланировал, или ты такой, ну все, пора отдыхать, вот уже сыграли турнир, все, я... Не, ну, у нас, типа, у всех отдых, я думаю, такой, ну, типа, если есть свободные там тренинг, что не навесить. Имею, типа, что не отдохнуть. Да. Так, насколько ты высокий? Это, наверное, вопрос, который интересует всех про э, после Last Chance Qualifier, просто, <laughs> после всех скринов и гемов. Метр девяносто два, три, Ну, в принципе, все же метро, выше метра девяносто, это уже очень высоко. Так, нравится ли тебе Гейл? Да, хороший персонаж. Нравится ли тебе Пики вместе с Гейлом? Нет. Сева-сева сейчас будет расстраиваться, когда будет смотреть это интервью. Какая команда твоя наименее любимая? Наименее любимая, нет, такой. Но неприятно там играть а с против человек, которые постоянно гнут свою линию, не, не идут тебе на уступки и так далее. Противно такой дизреспект получать, поэтому есть какие-то там команды, которые меньше уважения лишают в этом духе, да. Но играете вы скримы со всеми? Или вот есть команды, я не буду просить тебя назвать, но просто есть ли команды, которые, с которыми вы избегаете играть скримы? Ну да, Мы с нашими противниками, тотем, трайп. Является ли твоя борода новым тотемом удачи и скилла на будущее? Не знаю. Приносит, ну, приносит, приносит да, это... Плюс только было. Да, Может, произвести кричем будет. Ты с того момента не сбривал? Nee. Счастливая борода. Как тебе кажется, кто сейчас номер один игрок в БС? Тут выбор трудный между Ланнистер и Рекос. Наверное, отдам свое предпочтение Ланнистеру. Ланнистеру? Да, потенциальный молодой человек. Так, а что это за вопрос на испанском? А ну-ка, сейчас, секундочку, мне нужен переводчик здесь. Мне не нужен переводчик, можешь задать. Давай. Пассибл Ганадор де 2023. Победитель, да? Понял, понял. Ну, типа, да, вроде. Сейчас. Нет, стоп. Возможно, победитель, да, чем 2023. Возможно, победитель. Да, блин, мне кажется, это... У них больше всего шансов, но... Я ну и не исключаю вообще, что любая команда может выиграть Просто если мы судим по результатам на протяжении года, то это они самые убедительные. Но я верю в свою команду и то, что мы сможем сделать самый величайший камбэк. Да, это, это очень хороший ответ, потому что, если так брать статистически, да, это может выиграть, но по факту каждая команда сейчас является такой черной лошадкой, под которой никто ничего не ждет. Как ты оцениваешь ваши шансы выйти из группы на чем? И есть ли какие-то заготовки по пикам? Если да, э, то как думаешь, они сработают лучше, чем в прошлом году? Ждем раскромного <laughs> реванша. Так у нас же не было заготовок в прошлом году. И типа, если бы они даже и были, то... Ну, я не знаю, там очень много шопов, что не так. Да и в этом году все будет намного лучше. У нас Сева получил визу. Будет с нами на сцене. Я думаю, то, что будем стараться очень сильно. Я сейчас максимально отстраняюсь от социал-медиа буду сидеть просто гриндить. У нас будет будкем Z, и все будут сконцентрированы на работе. Я, я, я хочу посмотреть, как они там играют, Ваня, как они относятся ко всему. Но я слышу, там интересные истории, У них мяу пытается воздухом, например. Ну, это ладно. Типа вообще ничего нет? Ну да. Ух ты. Хочешь у него взять эту черту? Я думаю, что это не очень... Да, хочу интервью взять. Но он что-то не этот, по-моему, не общается на английском. То случилось с ума, что он не играл? Высокопный ММА не играл ни один матч по а закапку? Угу. Mm -hmm. Расскажи. Мне ты... надо было лететь по делам. Ah. И не было возможности играть. Ну и пинг еще. Поэтому было принято решение, что мы эти турниры будем играть с самом... mm -hmm. Сейчас они закончились. Мы после вот этого вот трехдневного отдыха будем играть уже основным составом, которым будем играть на ЧМ. Также хочется подметить то, что люди же обычно думают, что у нас нет возможности взять ноба на ЧМ. Она есть. Правила изменились э, из последних лет. Просто это не целесообразно играть одним составом на протяжении года и за месяц до Чем перестраиваться на 4 игрока и делать какие-то изменения. Тем более то, что э, Ноб сейчас на триаутах, можно сказать, был. И это уже будем смотреть на 2024 год. Что будет дальше, какой у нас будет ростер. А в данный момент мы будем играть, да. Я купим Ма. Это Ростер на 2020. Ой, на. Зачем? Угу. И тут ничего не может быть изменено. Такой еще вопрос от э, меня лично. Помнится, пару месяцев назад Кубик говорил про то, что не сильно хочет больше заниматься БС. Ну, конечно, играл турниры и тренировался, все ок, но был немного в тильте в плане именно самой игры. Расскажи, какие у него сейчас вообще ощущения и планы на следующий год. Он говорит то, что ливать не хочет. Извини мнение. Не знаю, что стало таким рычагом для такого изменения мнения, но, скорее всего, просто начал получать удовольствие от игры или. От побед, возможно. Возможно, да. От результатов еще много зависит. Ну, я, я как бы рад. Я, поэтому... А как пришло такое решение взять ноба на трай И впоследствии будете ли вы подписывать его как четвертого игрока? Или это еще такой под вопросом момент? Неофициально пока что все. Просто мы еще в середине года, и да и в начале года, мы на протяжении всего года думали взять Ноба. Да, именно насчет него, да? Просто по разным да, причинам это не получалось. То сначала он жил в Армении, потом мы решили сделать буткемп в Турции, который провалился. А сейчас уже такой момент, что у нас буткемпа не будет, но при этом мы хотели хорошо сыграть на Косакапе и на ESL. Но на ESL мы не отобрались, на Косакапе ну вот, я не знаю, мне понравилась игра на классикапе. Я думаю, за неделю таким составом мы очень жесткую форму набрали. Не вот такого, что мы не сыграны. Моментами где-то могли лучше, конечно, сыграть. Индивидуалку, типа, мне кажется, если мы бы больше поиграли в игру, то можно было бы намного лучше сыграть. Но я думаю, то, что мы все равно были в очень жесткой форме в этом турнире. Ну, короче... Я думаю, это отличный результат для нового ростера, ну, для нового игрока в ростере. Да, да, согласна. И еще хотела спросить, в прошлом году, когда у вас состав из четырех людей перешел в состав из трех людей, вы говорили, что так проще, когда все четко понимают, что им делать, и все одинаково тренируются, одинаково играют скримы, и нет вот этого смены постоянно, там, один игрок заменяет другого. У вас сейчас поменялось мнение на этот счет? Нет, основной аргумент с таким то, что Um, намного лучше играть втроем, чем четвером. И, по сути, это то, что всегда мешало идее подписания четвертого игрока. Может, ты как будешь делить место с кем-то, и даже если у тебя, допустим, в каком-то определенном ростере будет идти лучше, ты все равно будешь играть разными ростерами для сохранения справедливости игрового времени, и это будет сказываться хуже на результатах, чем если три игрока будут просто фулл тайм игроками, и. Ну, как бы короче. Есть какие-то плюсы, но в основном минусы этому очень большие. Нет никакого официального ответа, типа чего будет после чем. А, не в плане того, что. А, будут какие-то очень жесткие изменения или что-то в этом духе. Но мы просто не поним Ну, не думаем о том, что будет в следующем году, пока мы не сыграем этот год. И... В общем, да. Сфокусирован на, бли... на ближайших, да, ивентах. Как вы будете готовиться к чем И Синдзер 95 Норф и апгрейдов в этой игре. Просто играть больше, чем остальные, работать над ошибками и прочее. На этом же турнире уже можно будет использовать персы с гиперзарядом, правильно? Да, да. 12 персонажей будут с гиперзарядом. Как ты думаешь, это усложнит игру для всех? Ну, и мне такое нравится. Не трудно, это не будет. В плане того, что, ну, если ты много играешь в игру, то это просто гонка становится, кто быстрее привыкнет, вот, и будет лучше. Как вам удается так легко соревноваться на самом высоком уровне? То есть вы играете среди топ-команд, отлично себя показываете, и кажется людям, по крайней мере, которые задают эти вопросы, что вам это дается легко. Блин, ну мы же не побеждаем у нас, по-моему, только за этот год два, две победы. И то, ну, все трудно назвать победы, потому что там была неполноценная сетка. Там были матчи до полуфиналов. Ну, типа, вот эти вот четыре матча ты сыграл, и все. Дальше нет никакого продолжения. Есть всегда над чем работать. Этот год далеко не от идеала. М я считаю, то, что за это провели офигенный и показательный и результат. Ну, как бы, люди думали, что конкуренция повысилась, теперь Нельзя будет создать ничего подобного. Но они это опровергли и сделали свою эроку, которая длилась весь год. И они сейчас, конечно, расслабились в плане того, что ну, у кого-то есть какие-то там дела в школе, ну, по школе, по учебе, там, mm. что-то такое. Но перед чем нет никаких сомнений, что они так же самое, как и на протяжении года начнут стараться, и их точно списывать вообще это не нужно. И это я к тому, что всегда можно лучше, у нас результаты далек и далеки от дьявола. Um, но, как я и говорил ранее, все зависит от того, как ты подготовишься к определенному турниру. Я думаю, то, что у нас будет подготовка максимально, чтобы завершить эту концовку года на победе. Назови своих любимых своих игроков из каждого региона. Ну, если говорить о этот регион, где там Clash Nodes, там, например, мне нравится, как играет Пека. .E из Datas там они -то как бы топ-1 команда, мне нравится, как там играют... Даритас Даритас Дарит, окей. Дальше. Она... Там, где Стабмина это... Лиминосити. Ну, я называю чисто из тех, где... Топ-1 региона. Mm -hmm. То есть команды. Там нравится, как играет Чарльз. Прикольный игрок. Топ-1 регион, это, по-моему, трэп там. Где сейчас Мак? Ну да, топ-1 трэп Из них мне всегда нравился больше залив. Так, окей, Зета. Но я всегда выделялся... Время от времени. Ну, я вообще не считаю, что у них в команде кто-то определенно прям жестко выдирается. Но если кого-то выбирать, то, наверное, Нови. Он мне больше всего имп... импонирует, как э, игрок в плане того, сколько он проводит времени в игре. М -м -м, Сиди тампо. Мне всегда это был самым любимым игроком. Mm -hmm. То еще какие региона рисуют? Индия, Ревинан. Вообще ни один матч их не смотрел. Но я слышал, что там этот сержант, очень жесткий. Ну и мне, я смотрел, он вот, он играет, мне реально нравится. Сеса. А, это тем, где в тем фаш. Не знаю, потому что снова не смотрел, ну, прям, типа, доскональные их матчи. Скай будет Мамеша, наверное. Я не знаю, что это. А, ну, я играл против Мамеша, да, в Лике, он хорошо против меня играл. Угу. И будет Мамеша. Куда бы ты потратил? Ну, ладно, еще рано. Знаешь, как делить шкуру неубитого медведя? Ну, тут такой вопрос, поэтому... Поэтому купил бы недвижку. Купил бы недвижку? Mm -hmm. если бы выиграл э, 2023 World Cup. Где именно? В Новой Зеландии. Очень далеко, <связано> очень дорого летать. Пинг <связано> вообще отличный, я думаю, там. Как ты думаешь, какие команды будут наименее, наиболее недооцененные на чем? Я видел сетку у Ревенант, я думаю, то, что у них очень хорошие шансы пройти там полуфинал чемпионата мира, если сыграют хоть, ну, выше своей головы недооцененных. СК, мне кажется, они сейчас недооценены, потому что, например, когда мы против них вчера играли, было прям четкое ощущение, то, что эти чувы жесткие, но при этом мы спокойно их могли выигрывать в этом грустная часть. Какие игры ты еще играешь, кроме Бравл Старса? Никакие. Игра. Valorant уже закончил карьеру? Да, закончил, к сожалению. Почему Ноб играл с Na'Vi ESL Qualifiers и где был ты? Я был в Узбекистане. Ну, ты смог отдохнуть, да? Ты хотел именно отдохнуть, взять такой да, перерыв. Но сейчас у тебя тоже перерыв по факту, когда ты в Болгарии. Да, у всех, по сути, сейчас перерыв. Ну, я как бы три дня просто был на связи, не буду играть после возвращения домой. Так же самое буду играть с кремы, вплоть до буткемпа. С буткемпа очевидно, что там будет мега гринд, никто не будет вылазить из игры. Трудно ли пробраться сейчас в киберспорт по Бравлу? И что ты делал, чтобы туда попасть? Не, я не думаю, что трудно. Если иметь правильный майндсет, то ничего не будет трудно. Мне кажется, если очень много игроков, допустим, в какой-то игре пытаются пробиться скибиспорт, то от этого труднее. Ты просто должен быть, стараться быть лучше, чем они. Продолжать улучшаться и прочее. А как у тебя это произошло? Нужны ли связи, чтобы пробраться? Вот, знаешь, человек использовал mm, не. Я считаю, то, что они помогут в любом случае, но это не прямо обязательно. Мне кажется, если ты просто будешь гнуть свою линию, то даже так тебя могут заметить. Да, да. Главное — хорошо и много играть. Почему ты поменял ник с Ангела? Это не мой никнейм, я хотел бы пере... переделать так, чтобы меня все равно узнавали. Угу. я думаю, если бы у меня был бы с нуля никнейм, то я бы сделал там сидя там. Так, лучший момент в твоей карьере, как ты думаешь? Вчерашняя игра на фрэнке. Так это бесполезный персонаж, они мне реально ничего сделать, я просто бегал мясо ходячее. Так, э, кто для тебя сам, как тебе кажется самый опасный оппонент для вашей команды в группе Трайп или Тетем? Да, обе команды, примерно, ну я, я когда вышел, я так же и сказал, типа все команды примерно на одном уровне, каждый может выиграть другого, и нет такого, что какая-то одна команда. Выделяется там очень сильно на фоне другой. И так же самое, если выбирать ТТМ. Я думаю, то, что все зависит от подготовки. Если судить по результатам на протяжении года, то у нас, наверное, самые слабые результаты. Я не думаю, что, если честно, результаты как-то показатели. Я думаю, то, что все зависит от последних недель. Любая команда, мнение о ней сложится последние недели Перед турниром, когда будет видно результаты их подготовки. Ну и, конечно же, когда на сцену выходишь, там, нужно сыграть хорошо. Поэтому, честно сейчас сказать, вообще нереально. Как ты, как ты часто сейчас играешь в Brawl Stars? И что ты делаешь, чтобы круто играть? Э, тут человек пишет про какие-нибудь ритуалы. Ну, расскажи про свои ритуалы перед э, официальными играми. Играю. Ну, последние там, 6 дней у меня было под 70 часов игры или что-то такое. Mm -hmm. Про ритуалы я просто пытаюсь себе напоминать о прошлом опыте, когда у меня там не шло или шло наоборот. Распоминаю, как там, настраивайся, что-то в этом духе. Играю просто. Ничего особенного. Каково тебе будет участвовать в мировом финале второй раз? Это было очень трудно в этот раз отобраться, если честно. Mm -hmm. и, как я и говорил, это вообще не тот год, который ожидал, ожидался по результатам. И куча телетов было периодов. Но я рад что у нас получилось отобраться. Теперь остается выиграть мировой финал. Я думаю, что у нас сейчас очень большие шансы на это, потому что мы уже прошли все сквозь все трудные периоды. Мы уже знаем, как играть на лане, у нас есть опыт, у нас будет очень жесткий буткемп, у нас есть поддержка. Нам просто нужно тренироваться побольше, чем остальные, и сыграть так, как мы должны сыграть на матче. Да, я согласна абсолютно. Еще предлагаю, нужно побольше фанатов Нави в зал загнать и поменьше фанатов Трайп, знаешь. Да, не, не, пускай смотрит. Хорошо, ладно, спасибо тебе большое за интервью, это было очень познавательно и интересно. Мы узнали все инсайдики, узнали, что там с новым происходит в команде. И всем спасибо, что смотрели, всем пока, до новых встреч.